Привет, я скалопрограммист Даниил. Продолжаем колхозный ремонт оконной рамы. Несколько дней эта дьявольская конструкция сохла, и вот как она сейчас выглядит. Стоит отметить, что нижняя балка встала довольно криво, у нее один край выше, другой ниже, поэтому если стекло будет полностью прямоугольное, оно сюда уже нормально не встанет. Но очень надеюсь, что в стекольной мастерской что-нибудь с этим придумают. Залил я вопиющие такие самые дыры клеем и покрасил немножко грунтом. Грунт, как видите, красный. Я вообще его люблю, этот красный грунт, потому что он яркий, его хорошо видно. Ну, в принципе, каких-то там заметных отличий влияния на последующие там слои краски я не замечал. Обычно выбирают, чтобы грунт был более-менее совпадал, подходил с базовым слоем по цвету, но я обычно это правило, грубо говоря, ложил. И тут в любом случае до базового слоя еще как до луны, в принципе. Красный грунт, ну, яркий грунт вообще, он также хорош в качестве контраста при выравнивании неровностей каких-то, если можно покрасить грунтом, сошкурить, там, где грунт остался, значит, там кратеры, их там можно зашпаклевать, например, или продолжать еще зашкуривать. Опять потом покрасить грунтом, опять сошкурить, опять видно, где кратеры, опять там зашпаклевать и так вот повторять. Но я это делать не буду, потому что, повторюсь, тут моя цель сделать не то, что там ровную поверхность какую-то, там что-то красиво, там очень безумно, а просто заколхозить, чтобы работало как-то, с поправкой на обстоятельства, вроде моего рукожопия. Пару слов об инструментах. Я повторюсь, что не без понятия, как там профессионально оконные рамы восстанавливают и какие там профессиональные инструменты используются, поэтому просто что использую я в данном случае. В первую очередь клеевой пистолет. Собственно, в прошлой серии пистолет сломался. Что произошло? Вот это шайба, которая давит на поршень внутри баллона, она сорвалась с этого стержня направляющего, и стержень прошел в баллон насквозь. Но я из этого вывод такой сделал, что вот это вот крепление, если оно хилое, какое-то там на клепочке, лучше не брать такой. К слову, клей я выбрал, видимо, не очень удачно, потому что он не предназначен для наружных работ, что я заметил уже после того, как купил его. И, соответственно, он не водостойкий. Вот. Но зато он очень цепкий и очень быстро сохнет. А поскольку все это будет краситься снаружи, я не думаю, что будут какие-то проблемы. Следующая вещь — это Dremel Multimax. Инструмент универсальный, но достаточно маломощный. Это 8300. Умеет делать то, что делают различные шлифмашинки и пилы. Хотя делает это довольно медленно, но очень аккуратно. Если шкурить такой машинкой, то обороты, скорость должна быть ниже среднего. Высокая скорость — это для пиления. Пилит она очень аккуратно. Вот так вот выглядит ДСП отпиленная. Немножко жжет ее, но все равно край очень ровный. И ламинат примерно так же. Ламинат можно пилить прямо, когда он лежит на полу, что вообще как классно. Как вы это лобзиком сделаете? Никак не сделаете. Вот. При зашкуривании на большой скорости подложка начинает плавиться, и крючки велкро
деградируют и больше не цепляют шкурку. Я еще использовал такую вот прокладку под север, которая обладает некоторой амортизацией и немножко прощает неправильное нажатие. Нажатие тоже слишком сильное ведет к тому, что эта платформа деградирует. В общем, надо будет потом загонять там уголки и вот этот вот задний порог, вот этот вот, который на гвоздях держался, его надо будет на шурупы посадить. Это у меня для этого есть Makita HP330D, забываю название модели, но очень удобный шуруповерт, очень хорошо в руке лежит. Единственная с ним проблема — это вот юбилейный комплект со сверлами, которые очень с трудом достаются из своих пазов. Зашкуривать всякие мелкие участки и отпиливать всякие там гвозди. У меня бормашинка Dremel 8200. Но об этом уже в следующей серии. Сейчас надо, чтобы это все высохло. Продолжение следует.